Часто клиент приходит и хочет мебель, как на картинке. Да постоянно. Особенно девчонки этим шалят. Они приходят, показывают, говорят, хочу вот такую вот. При этом не учитывая, что у них кухонька там 3×2, да, на картинке огромный загородный дом нарисован. Очень часто девочки хотят отдельно стоящий остров. Не всегда это возможно реализовать. Ну, во-первых, из-за габаритов, а во-вторых, из-за того, что к острову должны быть подведены коммуникации. Как минимум должна быть подведена электрика, чтобы у тебя там варочная панель стояла, а иногда туда хотят запихнуть и мойку, и посудомойку, и вот все такое. Поэтому с картинками, с красивыми часто приходят.